Всем привет! Мы на канале сегодня. О, смотрите, что у нас есть. Что это, Илюша? Это мы будем вот что делать. Это мы будем делать гравюру, да? Да. А потом мы приклеим магнитики. И будет у нас на холодильник магнитики. Да. Здорово? Да. Ну что ж, приступим? Да, конечно. Раскрашивай. Ты уже наметил, да? Скажи, мама мне уже все сделала. Вот. Тут у нас кто? Слон. А кто еще есть? Вот это Машинка. Машинка и рыбка. И рыбка. Вот у нас вот такие маленькие получились. Вот это рыбка. Показывай, что у тебя есть. Рыбка. А это что у тебя? Машинка. Машинка уже с магнитиком. Что еще? А это слоник, который убывает. Слоник, да. Ну что, пошли тестировать? Да.